Здравствуйте, на телеканале БСТ. Время подводить итоги недели. Студия Анастасия Ильчебаева. Сейчас коротко о том, что ждет в выпуске. Смертельное столкновение в Абдилиловском районе. В аварии погибли 3 несовершеннолетних, 2 находятся в больнице. Они употребляли вчера? Да. Потому что все заходили, всем наливали. За рулем сидел подросток, делом занялась прокуратура. Мы очень долго этим занимались. Это непростой был период, почти 1,5 года. Вышли на мировой уровень. Евразийский научно-образовательный центр в Башкортостане получил федеральный статус. Бюджет программы деятельности нашего НОЦ большой, порядка 40 миллиардов рублей. Что это даст республике, как отразится на развитии промышленности региона? Поднять на новый уровень. В придорожный сервис республики готовятся миллиардные вложения. Первое – это получение земельного участка без торгов. И второе – это компенсация части затрат. Кафе, гостиницы и автозаправочные станции. Около полусотни новых многофункциональных комплексов. Ну что, водители, которые едут издалека, останавливались. И был отдых вполне хороший. Вместо тренировок – походы за продуктами. Спортсмены присоединились к волонтерам. На пороге своего дома пенсионеры могут увидеть Эльбруса Нигматуллина. Самый сильный человек России теперь тягает сумки с продуктами. Никаких рекордов я здесь не совершаю. Честное слово. Я это делаю не в первый раз. Я надеюсь, что не в последний раз. И награды тем, кто старается не ради них. В республике отметили 300 волонтеров. Спасибо большое. Всем. Еще о 2 случаях смерти от COVID-19 сообщает региональный Минздрав. Это 2 уфимца. Одному было 77 лет, другому 68. У погибших были сопутствующие заболевания, среди которых атеросклероз, бронхит, хобл, хроническая венозная недостаточность, варикозное расширение вен. Всего за сутки 146 подтвержденных случаев коронавируса. В стационарах находится 596 человек. Из них в тяжелом состоянии 45 на ИВЛ-12. А вот внебольничную пневмонию диагностировали у 396 пациентов. На днях с коллегами мы обсуждали, что в последнее время новостные ленты в социальных сетях все чаще похожи на некрологи. И до последнего мы надеялись, что там не появится фотография нашего старшего товарища, наставника, друга, главного оператора телеканала БСТ Ильдара Насрединова. Больше 3 недель боролся он. Боролись врачи. 25 дней в реанимации, ИВЛ. Но организм не выдержал. Ильдар Агзамович сегодня ушел от нас. И до сих пор не верится в эти слова. Кажется, вот еще немного, и он вновь будет вместе с нами. Улыбчивый, добрый, надежный. Как дань памяти профессионалу, человеку, преданному своему делу, мы посвящаем этот сюжет. На экране будет тот, кто всю жизнь оставался по другую, его сторону. Это состояние души, наверное. Для вас это как вторая жизнь, как второй дом. Я думаю, что может быть даже и первый. На мир он смотрел слегка прищурившись. Через объектив видеокамеры видел главные события и происшествия в республике, как, например, трагедия в Урмане. Трясущиеся от взрывов кадры Ильдар Агзамович снимал, рискуя жизнью. Впрочем, это и была его жизнь. Гораздо экстремальным, я считаю, что вот действительно это когда над тобой осколки, взрывы снарядов, и тут рядом падают ошметки разорванных гильз, как шлепки просто в сырую землю. И только ты потом осознаешь, что это вообще-то могло в тебя попасть. Он, казалось, никогда не старел душой и будто ничего не боялся. Зима, гонка героев. Едва удерживая равновесие, помогает пройти испытания своей коллеге. На этом мероприятии с одним из самых опытных операторов нашей телекомпании мы не в качестве участников, а в качестве съемочной группы. Однако прошли практически все испытания и попробовали еще одно двойной баланс. Я даже уговорила своего коллегу испытать себя. Еле-еле, но первый раз мы проходим это испытание. Давайте. И нам это удается. История главного оператора БСТ началась в 90-х. Это было еще и начало создания первой в республике муниципальной телекомпании УФА-ТВ. Не было ни аппаратуры, ни помещения. В аренду взяли разбитую СВХС-ку. Разместились в слесарной комнате в авиационном университете. Потом мэрия выделила нам деньги на аппаратуру Батакам. По тем временам, начало 90-х, это было вот нечто вообще невообразимое. И вот когда эта камера пришла,
Ну, Ильдар сам спецификацию, конечно. Он эту камеру к себе прижал. Это надо было видеть, с какой любовью он с ней обращался. Он никого близко не подпускал. Техосмотр он проводил сам. То есть камера это для него было нечто святое. Он ее называл «Моя Сонечка». Через несколько лет, в 95-м, Ильдар Насретдинов стал снимать всю республику. На него равнялись, с ним соперничали. На региональном ТВ он нажил себе друга с Уралом Гатауллиным. У них было негласное соревнование, кто снимет лучший проект, кто получит больше наград. Эту гонку Ильдар Агзамович закончил тоже первым. Он вошел как нечто новое в то время. И вот это соперничество, оно как-то помогало друг другу нам как-то, наверное, расти, как бы его переплюнуть, как бы его переиграть. Оно существовало. Вот сейчас это соперничество ушло, закончилось. Соперничество, сотрудничество такое вот. Юль, давай еще раз вопрос. В поиске удачного ракурса он был педантом в хорошем смысле, при этом был универсальным бойцом. Один день на съемках программы «Интервью», второй в поле, третий на прямой трансляции послания главы. Когда выезжали на съемки с ним, я смотрел, как вот он готовится на съемки. То есть он все время с собой до последнего все брал. То есть там фильтры разные, то есть он бывало там пользовался своей камерой личной. Он любил свою работу, он болел этим, был очень мудрым человеком. Наш коллега, наш товарищ, наш папа, можно сказать. Папу бригада операторов потеряла сегодня. Опять. Больше года назад ушел Расуль Шагимарданов, предшественник Ильдара Насретдинова. Они были лучшими друзьями. Тоже главный оператор. Оба работали личниками главы. И того, и другого коллеги считали своей семьей. Когда в такие моменты говорят, обычно мы осиротели, знаете, вот, а я сейчас тоже говорю, и это совершенно искренне, мы осиротели. Я не знаю, как мы будем без него дальше, потому что мы сегодня потеряли очень большую часть нас. Я не знаю, зачем Всевышнему личные операторы, но, видимо, они ему там нужны. И он забирает лучших, он забрал нас двух самых лучших. С коллегами он разговаривал 3 недели назад. Потом реанимация, аппарат искусственной вентиляции легких. До последнего Ильдар Агзамович оставался на работе, продолжал снимать. Новогодняя программа, запечатленная на его камеру, выйдет уже без него. Улыбайся. Улыбайся. Лилия Курбанова, Азат Ишбулатов, Виктор Миренков. Итоги недели. 3 подростков сегодня ночью погибли в ДТП. Авария произошла в Абзелиловском районе. По данным ГИБДД, 16-летний водитель за рулем Део Некси наехал на лошадь с жеребенком. Автомобиль после столкновения вылетел в кювет. 2 пассажира и сам водитель скончались. Еще 2 оказались на больничной койке. За их жизнь сейчас борются врачи. Подробности у Динары Таймасхановой. Оторванная крыша и смятый капот. Выжить в настолько искореженном автомобиле можно разве что чудом. 20-й километр автодороги Давлетова-Аль-Мухаметова. В кювете Део Некси оказалось после столкновения с лошадьми. Водитель иномарки был несовершеннолетним, как и 4 его пассажира. Автомашина Део Некси наехал на табун лошадей. В результате ДТП 3 погибли, 2 пострадали. Известно, что молодые люди этим вечером провожали в армию друга. Со слов очевидцев, после посиделок дом хозяина вечеринки покинули все впятером, примерно в 11 часов вечера. Они употребляли вчера спиртные напитки, знаете? Да, употребляли. Потому что все заходили, всем наливали и все выпивали, как-никак провод. А провожали кого? Братишку. Вашего родного братишка, да? Да. В армии? В армии. У матери подросток взял машину под предлогом поменять резину. За руль он сел, не имея водительских прав. Молодой человек скончался по дороге в больницу. Его пассажиры, 15-летняя девушка и 16-летний парень, погибли на месте. В реанимации сейчас находится еще одна несовершеннолетняя. В медучреждение Белорецка из РДКБ санавиации направлен детский реаниматолог. На больничной койке также оказалась и 13-летняя девочка. И 13-летняя девочка у нас переведена в отделение. У нее черепно-мозговая травма, сотрясение, состояние средней тяжести, лечение получает.
По факту ДТП возбуждено уголовное дело. Месяц назад в Туймазинском районе произошло похожее ДТП. И опять же не доглядели родители, у которых 16-летний сын ночью угнал автомобиль. Со скоростью 160 км в час он вместе с другом врезался в дорожное ограждение. Его 12-летний пассажир попал в больницу, а малолетний водитель скончался на руках медиков. Динара Таймасханова. Итоги недели. В гостях как дома 5 миллиардов рублей инвестируют на развитие придорожного сервиса в Башкортостане. В эту сферу уже готовы вложиться 35 предпринимателей, которые построят более полусотни многофункциональных комплексов, включающих в себя кафе, гостиницы и автозаправочные станции. Мой коллега Азат Садриев побывал уже в существующих кемпингах и узнал, что нужно водителям и пассажирам для качественного отдыха в дальней дороге. Среди водителей легковых авто существует примета. Если у придорожного кафе припаркованы фуры, значит кормят здесь вкусно и по-домашнему. Вот и в этом заведении вдоль трассы М5 среди постоянных клиентов в основном дальнобойщики. Мой приоритет это первое, что это асфальт, чищенная стоянка, душевая, столовая. Ну что, водители, которые едут издалека, останавливались, и был отдых вполне хороший. При выборе места отдыха наличие гостиницы для дальнобойщиков не главное. Большинство из них ночуют в кабине грузовика. А для остальных автопутешественников в этом кемпинге могут предложить номера разной вместимости, но с одинаковым уровнем комфорта. В столовой только местные свежие продукты. Развитие придорожного сервиса автоматически обеспечивает работой фермеров и жителей ближайших деревень. Рядом с автостоянкой находятся торговые ряды, порядка 10 торговых точек по продаже сувенирной продукции, продукции личных подсобных хозяйств. В кооперации с местным населением такие объекты принимают излишки сельхозпродукции. Это мясо, картофель, молочные продукции у местного населения, у местных фермеров. На автодорогах региона работают около 1000 кемпингов и многофункциональных комплексов. На фоне развития туризма их количество растет, но не так быстро, как хотелось бы. Исправить ситуацию и привлечь инвесторов призвана концепция развития придорожного сервиса на территории Республики Башкортостан до 2024 года. Она подразумевает не только строительство новых, но и модернизацию действующих объектов. При объеме инвестиций от 50 миллионов рублей и создании не менее 25 рабочих мест предприниматели могут рассчитывать на поддержку. Первое – это получение земельного участка без торгов. И второе – это компенсация части затрат. Это до 50% на инженерную структуру, но не более чем 30 миллионов на один объект. На данный момент 4 участка в Салаватском районе вошли в программу развития придорожного сервиса. Еще 9 участков на очереди, по ним ведется работа. В ближайшее время начнется строительство нового кемпинга на трассе Кропачево-Месигутово-Ачит вблизи села Аркаулово. Инвестор планирует построить придорожный комплекс с гостиницей, кафе и автостоянкой. Вложение составит более полусотни миллионов рублей. Много приходилось ездить и по России. Вот, есть хорошие такие, которые можно даже позавидовать, красивые, построенные. Естественно, охота было, конечно, построить. А насколько экономически выгодно именно в этом месте устанавливать кемпинг, как вы считаете? Да, много же очень приезжают. И Свердловская область рядом мы граничим, и Челябинская область, и северная сторона, естественно. Развитие придорожной сферы для Салаватского района имеет особое значение, в первую очередь, в целях обеспечения комфортной инфраструктуры геопарка Янгантау. С каждым годом количество туристов растет, и гостей нужно встретить и разместить с домашним уютом. Для потенциальных инвесторов даже разработаны типовые решения объектов придорожного сервиса. Азат Садриев, Булат Закирьянов, Игорь Иванов. Итоги недели. Салаватский район. Башкортостан добился своего. Евразийский научно-образовательный центр мирового уровня в республике получил федеральный статус. О победе в конкурсном отборе в ходе видеоселекторного совещания сообщил председатель правительства России Михаил Мишустин. НОЦ в регионе будет создан в рамках национального проекта «Наука». Что это даст Башкортостану, расскажет Екатерина Тимиряева. Традиционное совещание в правительстве по понедельникам Ради Хабиров завершил необычно. Он попросил поддержки перед защитой проекта Евразийского научно-образовательного центра мирового уровня. Пожелайте мне удачи, пожелайте Александру Геннадьевичу и его команде, проектному офису. Мы очень долго этим занимались. Это непростой был период, почти 1,5 года. Создали НОЦ, но мы хотим получить федеральный статус.
В итоге республика добилась своего. О победе Башкортостана в конкурсном отборе в ходе видеоселекторного совещания сообщил председатель правительства России Михаил Мишустин. По указу президента России Владимира Путина в ближайшие годы в стране должны быть созданы не менее 15 научно-образовательных центров мирового уровня. Первая пятерка таких центров уже получила финансирование. Во второй в числе победителей и Башкортостан. На этой неделе правительство подвело итоги конкурсного отбора научно-образовательных центров, которым будет предоставлена государственная поддержка. Отобрано 5 центров, большинство из которых межрегиональные. Это инженерия будущего, передовые производственные технологии и материалы, российская Арктика, новые материалы, технологии и методы исследования, Евразийский научно-образовательный центр мирового уровня и Тула-Тех. Все они обладают высоким научно-исследовательским кадровым потенциалом и развитой инфраструктурой. Михаил Мишустин напомнил, что это уже вторая пятерка победителей правительственного конкурса. Первые научно-образовательные центры, которые расположены в Пермском крае, Нижегородской, Тюменской, Белгородской и Кемеровской областях, уже получили гранты. На это было направлено более 700 миллионов рублей. Программы очень серьезные, они свидетельствуют и о потенциале, научно-техническом потенциале территории, о желании глав субъектов развивать. И что очень важно, мы это подчеркиваем, мы видим желание и стремление самого бизнеса в этом процессе участвовать. Что это важно для них самих, они должны объяснить, что почему они стали, и доказать, что это было абсолютно справедливо, абсолютно честно, что они оказались среди выбранных лидеров, и показать пример всем остальным, что именно так можно двигаться в этом направлении. Защищая проект, Ради Хабиров указал на все необходимые ресурсы для создания НОЦ в Башкортостане. Это экономика, которая включает сильнейшие в стране нефтехимию, авиадвигателестроение, машиностроение, АПК, фарминдустрию и туризм. Создано 5 ТАСЭР и особая экономическая зона «Алга». Республика будет задавать тренды на весь мир и благодаря зеленым технологиям. Проекты направления «Новая среда жизни» обеспечивают переход к зеленым технологиям в сельском хозяйстве, а также комплексное развитие международных геопарков Таратау и Янгантау в рамках научной программы ЮНЕСКО. Проекты в сфере передовых производственных технологий позволят разработать компоненты и технологии электрических машин нового поколения, мирового уровня для более электрического самолета, высокопрочных материалов нового класса для авиационной, космической, энергетической и медицинской промышленности. Интеграция вузов в единый мощный научный центр позволит создать базу для исследовательской деятельности более 4000 специалистов, оборудовать 3 лаборатории мирового уровня. Также в Башкортостане подготовили проект строительства межвузовского кампуса на 5000 мест, чтобы молодежь не уезжала из республики на учебу в другие регионы. В перспективе ожидается рост числа иностранных студентов до 10 тысяч человек и увеличение турпотока в регион на 750 тысяч гостей. То есть мы с прицелом на рынке евразийского континента и всех тех проектов, в которых участвует Россия. Бюджет программы деятельности нашего НОЦ большой, с порядка 40 миллиардов рублей, из которых 8 миллиардов с лишним направляется на технологические проекты, которые составят основу, так скажем, развития нашей экономики к 2024 году. То есть наша задача, по сути, за счет НОЦ придать ускорение социально-экономическому развитию республики, вырастить инвестиции, укрепить валовый региональный продукт на 20 практически процентов, увеличить вклад НИОКР в структуре валового регионального продукта, то есть то, что называется инновационной экономикой. В этом и смысл. Попросив в начале недели поддержки, Ради Хабиров затем поблагодарил всю команду в социальных сетях. Глава Башкортостана написал, что Евразийский НОЦ мирового уровня будет и центром притяжения инновационного бизнеса, и фабрикой стартапов, и местом открытий. Также Ради Хабиров подчеркнул, точка невозврата пройдена, и нужно еще немного времени до того, как все начнет реализовываться. Екатерина Тимиряева, Азат Ишбулатов, Азат Узбеков. Итоги недели. Больше 95% акций БСК перейдут во владение Росимущества. При приватизации башкирской содовой компании выявили нарушения. Проверка прошла по поручению президента страны в связи с утратой контроля государства над активами предприятия. Генпрокуратура подала иск об истребовании акций БСК в госсобственность. Арбитражный суд республики согласился с требованиями в полном объеме. Подробности далее. Списать акции в количестве 4254 штук
с лицевого счета торговый дом «Башкирская химия» зачислить на лицевой счет Росимущества. Материалы дела едва умещаются на столе у судьи. Заседание по делу башкирской содовой компании. В зале представители сторон регионального фонда, акционерного общества «Башкирская химия» и одноименного торгового дома. В их владении более 95 акций БСК. Но сегодня в арбитражном суде озвучено списать. Участники процесса говорить о больной теме не хотят. Нет, извините, пожалуйста. А я был зрителем. Вы недовольны этим решением? Я представления не имею, о чем вы говорите. Ваше мнение по этому? Меня наш суд самый справедливый. Банк «Уралсиб» и АО «Реестр» должны списать ценные бумаги со счетов и зачислить их на лицевой счет Росимущества. Проверка установила нарушение законодательства о приватизации. В целях защиты интересов государства надзорное ведомство заявило иск об истребовании имущества из чужого незаконного владения. Арбитражный суд удовлетворил его в полном объеме и обязал зачислить на лицевой счет Росимущества более 95% обыкновенных именных акций предприятия химической промышленности. Разбирательство началось после митингов на Куштау. Президент России попросил обратить внимание на организацию БСК. Глава республики подал заявление в Следственный комитет о мошенничестве при приватизации башкирской содовой компании с 2007 по 2013 годы. Ущерб власти оценили в 34 миллиарда рублей. Началась проверка. Прокуратура подала иск об истребовании акций в госсобственность. Заседание длилось без малого 5 часов. Иск прокуратуры удовлетворен в полном объеме. Но не факт, что это конец истории. У сторон есть месяц на обжалование. 24 октября глава республики на встрече с профсоюзным активом БСК говорил о том, что у республики будет существенный пакет акций предприятия. На тот момент регион владел долей в 38%. Интересы республики не только не пострадают, они еще сильнее упрочатся в части дальнейшего управления этим предприятием, после того, как будут проведены все необходимые судебные решения. Лилия Курбанова, Азат Ажбулатов, Азат Тузбеков. Итоги недели. А сейчас о событиях, без которых картина недели была бы неполной, новости короткой строкой. Владимир Путин подписал распоряжение о праздновании юбилея Уфы. В 2024 году исполнится 450 лет с даты основания столицы республики. Согласно документу, в течение 3 месяцев будет организован комитет по подготовке и проведению празднования под руководством зампредседателя правительства России Алексея Аверчука. Ради Хабиров отметил, что это уникальная возможность преобразить Уфу за счет федеральной поддержки и сделать город одним из опорных центров России. В деревне Озногулово Белорецкого района республики ввели карантин по бешенству. Инцидент произошел 8 ноября. На местных жителей напал волк. Экспертиза подтвердила, что хищник был заражен бешенством. Дикий зверь укусил за ногу пенсионера. Также пострадала 44-летняя жительница деревни. Врачи диагностировали у нее несколько переломов, укусы и травму глаза. На место инцидента был вызван участковый. Он застрелил животное из стабильного оружия. Ограничительные меры установлены с 30 ноября в личном подсобном хозяйстве местного фермера. Россиян будут информировать о том, какие льготы им положены. Как сообщили в Госдуме, у людей будет возможность получить информацию обо всех социальных услугах и льготах, которые полагаются в удобном для них формате. Например, через портал госуслуги или по телефону. Также на портале госуслуг медработники смогут подавать жалобы. Если они не получили несвоевременно или не полностью специальную соцвыплату за медпомощь в диагностике и лечении COVID-19, которая назначена с 1 ноября 2020 года новым постановлением правительства. По каждому обращению будет проведена проверка. В республиканской станции переливания крови появился новый сотрудник – робот. Он встречает на входе посетителей, взяв на себя часть обязанностей медперсонала, измеряет температуру, давление, вес и рост. Данные он вносит в анкету, которую выдает потом в виде чека. И уже с этой информацией донор может открыть карточку. Нового сотрудника центра назвали Дони, от слова «донация». Во всей службе сдачи крови в России робот с искусственным интеллектом используется впервые. Археологическая сенсация. Именно так назвали ученые обнаружение уникальной коллекции артефактов в здании Московской школы. Более 800 тысяч единиц хранения считались утерянными. Археологические раскопки, позволившие получить этот материал, были проведены еще в 70-х годах 20 века известным башкирским археологом Геральдом Матюшиным. Коллекция найдена в школе номер 1505 города Москвы. Возраст материалов составляет десятки тысяч лет. В коллекции изделия эпохи каменного века из глины, кости и камня. Руководство Московской школы
школы обратилась в Институт истории, языка и литературы с просьбой забрать артефакты для их обработки и сдачи в Музейный фонд России. Самая красивая в стране башкирка получила ключи от машины. Победительницей всероссийского конкурса «Халукай-2020» стала Лейсан Шугаепова из Учелинского района. За корону красавицы боролись 20 девушек. Конкурс прошел в 28-й раз и впервые на федеральном уровне. Заявки пришли из 11 регионов России. Кроме того, за всю историю мероприятия финал проекта транслировался в онлайн-режиме. Иностранные волонтеры признали Россию мировой столицей добровольчества. По статистике, каждый 10-й житель так или иначе принимал участие в акциях взаимопомощи. Помогать вообще становится модно. Даже звезды берут заявки от нуждающихся и развозят по адресам корзины с продуктами. Яркие примеры есть и в республике, где на неделе, кстати, волонтеров наградили грамотами президента страны. Подробнее о тех, кто помогает, несмотря ни на что, в материале Артура Шамсудинова. Чем меньше сахара в печенье, тем для меня оно полезнее. Но тут я покупаю по заказу, и здесь уже, наверное, мои предпочтения не самое главное. Но я думаю, что я взял тут 3 выбора. Тут попросили одно печенье, но я взял 3 разного. Думаю, что-нибудь-то и угадаем. Он уже не раз подтверждал титул самого сильного человека страны. Но сегодня Эльбрус Нигматуллин решил доказать, что силен не только крепостью мышц. Выкроив время в плотном графике, Стронгмен взял пару заявок в волонтерском колл-центре, чтобы доставить продукты пожилым. Закупив в магазине все необходимое, рекордсмен книги Гиннесса едет по указанному адресу. Эльбрус, я вчера звонил, вот я купил. Это ребята со мной с телевидения приехали. Сейчас я деньги выдам. Сразу закину, денег не надо. Не надо. Есть у меня возможность на этой неделе, сегодня, завтра, почему нет, присоединиться к этой акции, довести, купить продукты. Никаких рекордов я здесь не совершаю, честное слово. Я это делаю не в первый раз, я надеюсь, что не в последний раз. Пожилые – одна из самых незащищенных категорий граждан. На неделе для жителей старше 65 вновь продлили режим самоизоляции. Это ладно, если рядом дети, которые помогут. А ведь сколько одиноких пенсионеров, которым, кроме как на волонтеров, рассчитывать не на кого. Спасибо большое. Всем. Дай Бог вам здоровья всем. Особенно ему. Сегодня волонтеры не только покупают продукты и привозят лекарства. Они могут, например, оплатить квитанции по коммуналке или почистить снег во дворе. Попросят и мусор вынесем. Старым тяжеловато же им ходить и передвигаются. Вместе с волонтерами сегодня и фермеры, которые доставляют продукты в медучреждения. Так, аграрии Буздякского и Бирского районов на неделе привезли в ковид-больницы свежие овощи и фрукты. По 300 килограммов в каждой из госпиталей. Этот жест доброй воли был сделан в адрес врачей, которые каждый день сражаются с коронавирусом на передовой. Во-первых, у нас есть возможность, самое важное. И мы всегда должны брать ответственность за тех людей, за те обстоятельства, которые складываются вокруг нас. И если не будет взаимоподдержки, не будет взаимовыручки, то какие мы люди? Всего в Башкортостане более 5000 добровольцев, участвующих в акции «Мы вместе». За бескорыстный вклад волонтерам вручили грамоты президента страны и памятные медали. Наградили 300 самых активных. Мы обратились к руководителю Центральной районной больницы нашим с предложением помочь им организовать входной контроль. Чтобы врачи занимались своей непосредственной работой, мы на себя взяли организацию входного контроля во всех поликлиниках, больницах нашего района. В ближайшее время пройдет очередное награждение, на этот раз республиканским знаком отличия. В Башкортостане наконец показали, как будет выглядеть медаль добровольца, главным символом которой стало рукопожатие. Сейчас в республике работают 400 волонтерских отрядов. Влиться в их ряды может каждый, кто хочет оказать хоть какую-то помощь. Артур Шамсудинов, Лилия Курбанова и Руслан Батыргареев. Итоги недели. Владимир Путин обещал оказать поддержку башкирскому блогеру-инвалиду, который намерен покорить Гималаи. Об этом президент заявил на встрече, которая прошла в честь Всемирного дня инвалидов. Среди присутствующих на видеоконференции был и Рустам Набиев, известный как срочник, который лишился ног во время трагедии в Омской части ВДВ. Более подробно о вершинах, которые покоряются, если не сдаваться, в материале Эмиля Басареева. Покорить самую высокую точку страны даже для обычного человека задача, мягко говоря, не из легких. Что уж говорить об инвалиде. Но он это сделал. Рустам Набиев стал первым человеком, забравшимся на Эльбрус при помощи лишь одних рук. Но это оказалась только отправная точка. Башкирский блогер на встрече с Путиным заявил о желании пойти еще выше, в Гималайские горы.
Вот было бы круто, если бы во время таких экспедиций, да, во время таких проектов нас сопровождала съемочная группа, и в конечном итоге в конце сделали какие-то фильмы, которые будут посвящены этому подъему. Я переговорю с коллегами с федеральных каналов, и действительно, это очень достойная будет история, которая вызовет, безусловно, интерес у широкой публики на любом из федеральных каналов, это точно. Рустам Набиев стал одним из немногих солдат-срочников, выживших при обрушении казармы в Омске. Трагедия лишила его ног, но закалила характер. После реабилитации молодой человек стал популярным блогером, на которого подписано более 900 тысяч человек. Сейчас инстаграм-страница его основной источник дохода. До трагедии я не знал вот эту настоящую, активную, живую жизнь. И сейчас, когда я в таком положении, и когда у меня есть возможности, я хочу все это реализовать. Сила духа, упорство, целеустремленность. Ровно эти же качества ведут к новым победам. И это касается не только экстрима или покорения вершин. Ринат Ибрагимов из Шаранского района лишился обеих ног 2 года назад. Не опустить руки мужчине помогли новые увлечения. Служба в мечети и подсобное хозяйство. Ринат начал выращивать кроликов. Помогла и семья. Желание есть. Сам мне доктор сказал, я когда спросил у него, буду я ходить или нет. Он мне сказал, все зависит от тебя. Хочешь ходить, будешь ходить. Так что, кто попал в такую ситуацию, не надо. Вот наказали, вот Аллах наказал, не надо так говорить. Все это для нас испытание. Существенную поддержку оказало и государство. Мужчине из бюджета оплатили дорогостоящие протезы, благодаря которым он может теперь ходить. Проблема доступной среды – одна из главных, с которой сталкиваются сегодня инвалиды. И речь не только о входных пандусах. Сами чиновники признают, что есть немало вопросов в сфере доступного образования. Недостаточно предприятий, на которых людям с ограниченными возможностями готовы предоставить работу. Но в Минтруде отмечают, впервые правительство начало субсидировать зарплату таких работников. Мы можем гордиться такими практиками, как введение сертификатов на реабилитацию детей-инвалидов. У нас уже около 2000 детей сумели оздоровиться благодаря этим сертификатам. 77 миллионов рублей на это направлено. Кроме того, это сертификаты на технические средства реабилитации. В республике начали строить реабилитационный центр для детей-инвалидов, в котором будет 100 постоянных койко-мест. Еще 250 человек смогут ежедневно пребывать в стационарах. Особую гордость у чиновников вызывает внедрение экзоскелетов, которыми начали оснащать учреждения реабилитации. В Башкортостане в общей сложности проживает около 250 тысяч инвалидов. И, как сказал Владимир Путин, создать комфортные условия для всех не просто задача, а обязанность. Эмиль Басареев, Артур Шамсудинов. Итоги недели. На этом все. Оставайтесь в курсе событий с телеканалом БСТ. Сразу после смотрите специальный репортаж Юлии Нигматуллиной. А я с вами прощаюсь. Всего доброго.